Друзья, всех приветствую. В работе был у меня автомобиль Land Cruiser Prado 150. Где-то порядка года владелец искал один стук в ходовой части, и в том числе я смотрел автомобиль, не могли найти, не могли понять, что к чему. То есть не всегда он возникает, а в каких-то определенных ситуациях. И в итоге чем дело кончилось и где была проблема. Проблема, как обычно, кроется в мелочах. Вот здесь вот стоит дополнительная защита картера, аксессуарная. И в некоторых моментах движения гидроцилиндр КДСС задевал за краешек защиты. Причем на самом кронштейне никаких следов касания нету. Но, тем не менее, задевание было и стук был. Подрезали защиту и закрыли вопрос. Еще раз повторюсь, стук возникал на специфичных участках дорог, потому что на вот ровной поверхности, на подъемнике это никак не выявлялось никаким образом. Сейчас покажу вам вот эту подрезанную сторону и покажу ту сторону, которая у нас не подрезана. То есть вот такого вида была защита, вроде как смотришь, запас хороший до цилиндра, и тем не менее этого запаса не хватало. Поэтому имейте в виду, если у вас стоит аксессуарная защита картера такого вида и машина с КДСС, возможно присутствие в некоторых режимах вождения стуков спереди. Будете искать, запаритесь, как бы находить. Оказывается, все дело вот в таких вот мелочах. Благодарю за внимание и желаю всем удачи.